Друзья, приветствую всех на канале RC FPV Челябинск, с вами Вячеслав. Сегодня у меня немножко сумасшедшее видео, ветер такой же сумасшедший, 22 метра в секунду и более. Я хочу попробовать полетать на своем 7-дюймовом лонг-рейнже. Крохой с 5000 кирпичом снизу. В общем, сейчас попробуем взлетим и пролетим над полем вон хотя бы до того костра. В общем, друзья, усаживайтесь поудобнее, всем приятного просмотра, погнали!
Друзья, вы сами все видели, долетел я на этом малыше больше километров, такой сильнющий ветер до того костра, ну прям до костра не стал долетать, когда подлетел. Уже увидел, там сильно много было техники, там трактора, не понять еще что. Не дай бог где-нибудь там он упал, потому что я чувствовал, сильно уже тяжело лететь. И решил назад полететь, ну назад вы сами видели, там просто по ветру, там можно было газ выключить, он просто со свистом до дома вернулся. Вот, в общем, друзья, если вам понравилось данное видео, обязательно ставим пальцы вверх. Всем богатырского здоровья, до новых встреч, друзья мои, пока.